И последний параллельный проект – это Softes. Посмотрим, как работает логист на предприятии. Программа подберет транспортное средство, которое отвечает вашим требованиям, и сообщит вам об этом. Благодаря системе оповещений процесс перевозки всегда под вашим контролем. Кроме того, программа позволяет отслеживать документооборот и взаиморасчеты формирует необходимые документы и обеспечивает доступ к информации по вашим маршрутам в любое время. Для работы вам нужен только интернет. Начни работать уже сегодня. Здравствуйте. это абсолютно новый подход к управлению грузоперевозками тран... и автомобильным транспортом. Наша целевая аудитория – это перевозчики и заказчики транспортных услуг. Этот рынок насчитывает более 200 тысяч компаний только в Украине. Основная проблема нашей целевой аудитории – это большое количество телефонных переговоров, и большие затраты времени на обработку и передачу информации, что впоследствии приводит к увеличению штата сотрудников. Мы предлагаем автоматизировать эти процессы. Давайте наглядно посмотрим, как это происходит. Я попрошу своего коллегу присоединиться для того, чтобы было понятно, кто, какие действия системы выполняет. Я как заказчик формирую заказ на транспортировку груза и публикую его в системе. С своей стороны, я, как перевозчик, вижу всю необходимую информацию для принятия решения, указываю транспортное средство и отправляю предложение заказчику. Заказчик получает уведомление о том, что поступило предложение по перевозке груза. Он может ознакомиться со всей необходимой информацией по транспортному средству и принять решение, утвердить перевозчика. После утверждения система уведомляет меня, и я окончательно подписываюсь на выполнение визы. Когда машина прибывает на загрузку, я нажатием кнопки уведомляю об этом заказчик. После завершения загрузки подтверждаю загрузку в качестве заказчика. Потом, когда машина добралась до пункта назначения, я нажимаю кнопку и подтверждаю разгрузку. Прошу прощения. Под Подтверждаю, что машина прибыла на разгрузку. Подтверждаю разгрузку. Груз доставлен. Эта информация у всех есть. Как вы заметили, все выполняется простым нажатием кнопки. И статусы переходят от одного участника к другому. У себя мы называем это чем иначе, как пинг-понг. Посмотрим, каких результатов удалось достичь. По сравнению за 4 месяца 2013 -го года, по сравнению с периодом, аналогичным периодом в 2012 году, удалось сократить телефонные звонки на 52%. Основные источники дохода это плата за использование за пользование программой, а также экспедиционное вознаграждение. На рынке есть масса онлайн-сервисов, которые предлагают там, поиск, заказ транспорта. В большинстве случаев эти предложения однотипны и не решают э, задачи э, с телефонными переговорами. Иногда даже приводят к их увеличению. Наша команда состоит из опытных специалистов в сфере логистики и IT. Мы очень гордимся своей командой и тем, что мы делаем. Спасибо большое за внимание. Я бы так На сегодня, ну, продажам системы мы приступили буквально в апреле месяце. Сегодня у нас э, мы представляем трехмесячный бесплатный доступ для того, чтобы полностью э, могли ну, скажем, ознакомиться с функционалом системы. То, что мы вам сказали, это основная часть, понятное дело, есть много разных фичей, которые делают просьба заказчиков. У нас порядка э, на сегодняшний день уже 200 компаний, которые пользуются этим сервисом как со стороны перевозчиков, так и со стороны заказчиков. Э, Оборот нашей компании на сегодняшний день составляет около 300 тысяч гривен в месяц. Э, в основном это организация перевоза грузов деньги через вас проходят? Да. Ну, скажем так, большинство, это все-таки направлено на бизнес, и многие ну, компании, практически все хотят рассчитываться на бизнес, в том числе и СНДС. Ну, э, когда... Нет, нет, да. она предоставляет, система предоставляет возможность работать и напрямую с перевозчиком. Мы просто упрощаем работу, сокращаем количество времени, которое тратят те или иные специалисты на осуществление этой операции. А, в этой э, процедуре ваши клиенты, то есть э, перевозчики непосредственно груза, они каким образом попадают в вашу систему? На э, сегодняшний день, ну, ты буквально вот, перед за неделю, этой презентации мы запустили такой проект, что есть. любой из зарегистрированных пользователей может пригласить своего партнера к совместной работе.